Представляете, вы у штурвала Надежда, и мы говорим, шел пароход под управлением Надежды под названием Победа. Было время Обеда. Случилась Беда. Пропала еда. Ты виновата. Да. Кто пригласил этих людей? Ну, те, которые уходят, приходят, уходят. Количество спонсоров. У каждого есть спонсор. Как называется спонсор, который пригласил по-английски? Почему вы не знаете? Это называется upline. А того, кого он пригласил, называется как downline. Сколько нам нужно даунов? Как вы думаете? И до какой поры эти дауны будут? Вам нужны дауны в команде? А потому что вы их не учите. И дауны нужны нам обязательно, пока они не пригласят людей и сами не станут аплайном. Значит, что надо делать? Рассказать. Если она только начинает будет только пользоваться, расскажите о продаже. Продажа это то же самое пользование, да? И вот так до тех пор она будет приглашать, у нее будет приглашать. И мы должны радоваться, что у нас есть даунлайн, вот эта сторона даунов. Она не обучена, и вы пришли для того, чтобы обучить, а не для того, чтобы записать, затащить, заманить. Что вы еще делаете? Понятно, да? Поэтому самое-то главное, это научить человека делать то, что он пока не знает. Он же вам доверил свою жизнь. Учим, проходят годы, а потом люди почему-то... Но значит, не получили ответы, все дело в вас. Поэтому вы в академию заканчивали какую-нибудь? А что за... Вот сейчас будет Дубковский, когда будет Дубковский? 31-го. Ребята, из глубокого подполья, взрослый человек, когда мы начинали, кто у Дубковского когда-нибудь учился? Я была на нем, обычно говорят, да? Я была на нем. Хорошо. Дети рождаются и уходят, да, то же самое от тебя. Поэтому надо все смотреть через призму своих, что вы хотите в этой жизни. Просто записать или сделать очень серьезно, очень хорошо свою работу. Очень качественно. Что нам нужно? Качество или количество, сказал Райкин. Качество. Где вы сейчас учитесь, у кого? Или занимаетесь самообразованием? Сейчас, конечно, самообразование идет. А в это время люди уходят. Да, я согласна. Да? Тут все свои, да? Хорошо. Так, закрыто. Поэтому вам надо разбираться сама с собой. Тихо, сам с собой. Я веду беседу. У вас семья полная? Полная. В чем дело? Они за вами пошли? Вот отсюда. Но если они за вами не идут, а если на одну копилку, что ваша задача какая? Ну, не идет муж, а требует исполнения. Нет, отказать. Ну, зачем же бросать? А что, знаете, берешь от него же дети-то, правда? Этого, правда, не знаешь. Это надо не ко мне, а на Петровку. Веселее. Мы играем в игру под названием MLM. Мы играем в игру под названием Oriflame. По правилам игры компании мы здесь находимся. Мы не работаем. Мы работаем над собой. Ваша задача не работать на детей хозяина, не работать ни в коем случае на себя, ни в коем случае на себя, а работать над собой. Потому что если вы будете работать на себя, это эго, которое плохо заканчивается. Есть такие люди, у которых мужья в такси работают. Есть? А можно поднять? Это страшные люди. Как вы решились пойти за него? Потому что он говорит, я работаю на себя. Я говорю, а в чем заключается? Я знаю, я выехал,
и обязательно привезу жене живые деньги. А я говорю, а привезешь? Что значит? Я говорю, а что не будет вдруг? Ой, у вас черный глаз вызывает, не говорите так, со мной ничего. Я говорю, не вы, так я идиот такой же, как этот самый водитель. Все. Жена работает? Нет, не работает. А как же? А дети есть? Есть. От вас? Да, от нас. Ну и что? Ушли раньше времени жизни и повесили на нее заботу о детях, о ваших, и она должна их кормить, и еще, если удачно у вас закончится, передачи таскать. Поэтому Орифлейм очень такая защита, очень хорошая для людей, которые получают деньги за страх.